В гор горбольнице продолжаются ремонтные работы. Как рассказывает Игорь Десятник, уже привели в порядок крышу прачечной и рентген кабинета. Заменили теплотрассу. И вот на последней сессии выделили деньги на завершение ремонта подъездных путей к лечебнице. Но самое, пожалуй, главное – это открытие отделения гемодиализа. Отделение будет начинаться вот отсюда. Вот. Все полностью закрываться, да? Это будет закрываться, то есть та часть холла остается, это закрывается. Здесь будет стоять полностью, отделять будет это отделение от того. То есть будет дверь, которая отделяет это все. Вот. Тут будет находиться склад для расходников, потому что, что такое расходники, чтобы вы понимали. Больной заехал, он провел процедуру. Из аппарата вынимается вот этот диализатор, который, обменник, который через него проходил. Он выбрасывается, он же для повторного использования, он не подходит. Здесь за счет инвестора установят самое современное оборудование. А рассчитано отделение на шесть диализных мест, говорит Игорь Десятник. Здесь будет находиться аппаратная, то есть тут будут находиться все емкости, где будут э, производиться растворы самих солей. То есть э, тут происходит принцип физики. За счет осмоса происходит более концентрированный раствор. С другой стороны мембраны, вот это искусственной проходит плазма больного. И вот этот концентрированный раствор забирает на себя все вредные вещества. Вот, вот это будет тут находиться, это аппаратное. Рядом будет находиться тоже э, изолятор для больных, которые, ну, есть больные с, э, с почечной недостаточностью. Вот, это могут быть инфекционные больные это могут быть больные э, страдающие допустим там ну туберкулез такие социальные болезни для того чтобы не было смешения тут будет находиться отдельно изолятор ну тут видно уже что начинается тоже освободили все начинается тоже ремонт это будет раздевалки для мужчин и для женщин вот. а тут будет отдельный вход то есть это отделение полностью самостоятельно. На ремонтные работы отделение гемодиализа из местного бюджета выделили более 700 тысяч гривен. По словам главврача, на сегодняшний день на территории города и района 7 человек нуждается в срочном лечении. Но это, чтобы вы понимали, это больные специфичные. Почему? Потому что э, этот гемодиализ ему необходим каждый день. У него почки не работают. Вот это отделение будет им заменять почки. В свете того, что должно открыться отделение у нас гемодиализа, вот здесь мы делаем процедурный кабинет. То есть мы забираем оттуда процедурный кабинет, потому что та часть отделения уходит. Там будет отдельный вход, там вообще будет отдельное отделение. А тут будет процедурный кабинет. Это как бы начало. То есть для того, чтобы отделение терапии функционировало без проблем, вот, закончим процедурный кабинет, и тогда начинаются основные работы уже в отделении. Есть надежда на то, что в этом отделении будут проходить лечение жители ближайших районов. Ждут только одобрения с управления здравоохранения при облгосадминистрации. У нас есть понимание Аллы Федоровны. Вот. Очень активное участие и его поддержка, и инициатива – это со стороны Дмитри... Виталия Дмитриевича Барвиненко. И Дмитрий Лукич Барвиненко тоже активно в этом участвует. Ну, то есть депутаты и областного уровня, и народные депутаты Украины, ну и самое основное, что есть понимание наших властей, потому что сегодня вы же понимаете, что такое здоровье человека. Тем более люди, которые, как бы, будем говорить, обречены. Да. Вот. Угу. А это отделение сможет им дарить... Еще немножко же. Да. Татьяна Карпенко, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.